Это действительно очень страшная и очень опасная игра, которую затеял Запад. Это не только наработки Великобритании. Здесь, конечно, задействованы ресурсы многих игроков. И я вам объясню, почему. Мы все и весь мир узнал новое русское слово, которое называется «новичок». И ведь что самое интересное, это слово, которое понятно во всех уголках мира как слово, ну, имеющее какие-то русские корни. Вы послушайте, как с точки зрения... Как оно звучит да, с точки зрения иностранца. Да. Новичок. Очевидно, это что-то связано с Россией. Но нам-то с вами, людям, для которых русский язык является родным, это понятно, что также похоже на тост, который произносят наши западные друзья, когда мы сидим с ними в одной компании, за здоровье. Вроде бы все по-русски. Но мы же понимаем, что мы никогда так друг другу не желаем ни здоровья, мы никогда так тост не произносим. Мы всегда говорим какие-то совершенно иные вещи. Но на Западе образ русского человека, да, шаблонно воспринимается в качестве поднимающего тост за здоровье, еще с таким акцентом. Та же самая концепция. Объясню, в чем ее суть. Никогда ни на территории Советского Союза, ни во времена Советского Союза, ни во времена Российской Федерации, ни на территории Российской Федерации не было исследований, которые имели бы прямое либо кодовое название «новичок». Оно не было ни запатентовано, ни использовано в качестве какого-то символа, шифра или кода. Еще раз, это ключевая вещь. Никогда ни в Советском Союзе, ни в России слово «новичок» в контексте разработок химических элементов не употреблялось. Это слово было разработано как название и было использовано химическим элементом и материалом именно отравляющего действия на Западе. Дело в том, что в 90-е годы, начало и середина 90-х годов, большое количество советских, а потом уже и получивших российское гражданство, ученых, людей, которые занимались различными наработками в этой сфере, выехали на Запад. Выехали не просто так, их там ждали. Помимо всего прочего, они точно так же вывезли с собой эти самые технологии, которыми занимались. Ну, разработки, да. И после этого именно в западных странах, вот в основном, как показывают, в том числе и открытые данные, эти наработки начали проводиться с участием российских, бывших советских ученых. Это США, это Великобритания, это Словакия, это Швеция и еще некоторые государства. Причем, еще раз говорю, в интернете есть открытые данные на этот счет. В общем-то, тоже я читала об этом. Это же открытая информация. Абсолютно открытая информация. Это можно все изучить. Абсолютно открытая информация. И таким образом именно в тот момент появляется вот это удивительное название – «новичок». Так режущее нам слух и так хорошо ложащееся на шаблонное восприятие России и всего того, что связано с ней. Вы посмотрите, что самое интересное. Премьер-министр Великобритании выступает в парламенте. Это не студенческая аудитория, это не общественная организация, это даже не журналисты. Это люди, которые являются специалистами по принятию решений, влияющих на судьбу страны. Это люди, которые хотят знать факты. Премьер-министр Великобритании не оперирует формулой. Премьер-министр Великобритании оперирует вот этим самым шаблонным названием, которое моментально дает ассоциацию с Российской Федерацией. Моментально. С чем-то русским. Даже не с Российской Федерацией, с чем-то русским. Все, что моментально сфокусировать внимание на нашу страну. Театрально, да, и срывает овации. Абсолютно, срывает овации. Тут же это название начинает циркулировать во всех средствах массовой информации. Но это не единственная фальсификация такого масштаба. Откройте британские газеты, послушайте британских журналистов. Кто такой Скрипаль? Как он называется в их медиа? Он называется Russian Spy, русский шпион. Какой же он русский шпион? Вообще-то все наоборот. Все наоборот. Да. Он британский шпион. Он являлся и является человеком, хотя мы не имеем до сих пор консульского доступа
к семье Скрипалей, которые, как нам говорят, находились в критическом состоянии, в тяжелом состоянии, мы понятия не имеем ни о том, в каком они состоянии, ни где они, ни что с ними происходит. Так вот, это очень важный момент, что Скрипаль работал на спецслужбы Великобритании. Он никогда не был русским шпионом. Он был британским шпионом. И все, что он делал, собственно говоря, почему он был передан Великобритании по обмену, он делал на правительство этой страны. Есть еще один очень важный момент. Этот человек, когда он был увлечен в том, что он делает, я имею в виду Скрипаль, состоялся суд. Это был суд по российским законам. По итогам этого суда, по решению суда, он получил соответствующий срок. Он отбывал этот срок в тюрьме. И когда наступил момент вот этого самого его камбэк, его возвращения в ту страну, на которую на самом деле он и работал, являясь британским шпионом, он был жив и здоров. Он передавался британской стороне в целости и сохранности. И то, в каком состоянии он сейчас находится, еще раз подчеркну, никто не знает, кроме тех людей, которые и засекретили в Великобритании всю эту информацию, никто не знает, где он и что с ним. Так вот, те люди, которые несли за него ответственность, получали его из рук российской стороны здоровым человеком. С этой историей будет связано большое количество мистификаций, и шаг за шагом, я думаю, они будут открываться. А Лондон так и не предоставил нам данные, которыми они оперируют? Это следующий пункт. Абсолютной мистерией, которой занимается Великобритания. Но, если я правильно понимаю, предоставил США эти данные и другим там некоторым Этого никто не знает. Сначала по тем международно-правовым актам, которые имеются, а именно Конвенция по запрещению химического оружия, так как и Россия, и Великобритания являются ее участницами, Великобритания обязана была предоставить все данные по двусторонним каналам российской стороне. Мало того, это должна сделать любая страна, которая является участницей данной конвенции, даже если нет никаких подозрений в том, что какое-то государство причастно к совершению каких-то противозаконных действий. Это обязано сделать государство, если есть подозрение о том, что само вещество имеет привязку к зарубежной какой-то стране, к зарубежному какому-то государству, к другому государству. Это может быть транзит, это может быть происхождение, это может быть хранение, все что угодно. То есть любая информация, государство просто обязано по двусторонним каналам об этом сообщить. Это вопрос в том числе и безопасности, потому что если есть следы этого вещества, которое запрещено, а мы прекратили, как вы знаете, в 2017 году были уничтожены все запасы химического оружия. Соответствующие решения были приняты в 1992 году, по-моему, в 1992 году, если не ошибаюсь. Соответственно, это вопрос в том числе и нашей безопасности. И мы тут же запросили британскую сторону о предоставлении подобных материалов. 0 информации мы получили на сегодняшний день. Очень интересно, это тоже часть вот этой картины по глобальному международному мухляжу. Мы задаем вопрос. Услышав от Лондона, что они находятся в тесной кооперации с организацией по запрещению химического оружия, и что мы не будем иметь дело с Москвой, мы будем дело иметь с организацией. Есть огромное количество механизмов, которые можно в данном случае задействовать, но все они предполагают вовлечение той страны, относительно которой есть... Еще раз говорю, даже не подозрение в совершении чего-то противозаконного, а просто привязки этого вещества к ее территории. Ни разу, ни по одному каналу, ни по каналу международной организации, либо дипломатическим, может быть, даже не только дипломатическим, ни по каким каналам, никакой информации от Лондона Россия не получала. Это все часть вот этой публичной риторики. Это все часть огромного спектакля, шоу, очень страшного шоу, которое действительно дестабилизирует международную обстановку. Ведь речь идет, ведь это очень важно как бы не снимать со счетов и помнить, речь идет о ядерной державе. Великобритания обладает ядерным оружием.
И премьер-министр Великобритании Тереза Мэй, когда выходит и делает заявление о том, что на ее государство напали, осуществлена агрессия, это предполагает, что это ответственное должно быть заявление главы ядерной державы. После этого наступает тишина и пауза, когда никакой информации, включая и формулу того вещества, которое они якобы обнаружили, ну, по крайней мере, почему я говорю слово «якобы»? Потому что никто в мире, непонятно, кроме да. спецслужб Великобритании, не имеет доступа к этой ситуации. Очень удобная позиция. Еще один очень важный момент. Опять же, опираясь на заявления британской стороны, которые были сделаны в рамках международных организаций, Великобритания провела тесты. Ну, на все про все ушло меньше 10 дней. Наверное, это какие-то гениальные агенты 007 над этим работали, хотя в жизни так не бывает, просто не бывает. Так вот, любой банальный... Слушайте, мы с вами все люди. И мы понимаем, что когда ты даже делаешь анализ крови, даже за деньги в платных лабораториях, на это уходит время, это химическое вещество. Да, вот ответный шаг. Я хотела спросить про ответные меры. Вот знаете, до ответного шага. Тут еще что надо важно напомнить, что вообще выпало из всех и репортажей и так далее. Я хочу сказать, что в 2016 году российская сторона, и в частности об этом говорил министр иностранных дел Российской Федерации Сергей Лавров, стала инициатором разработки соответствующего документа на конференции по борьбе с актами химического и биологического терроризма. Эта инициатива была именно российской стороны. А угадайте, кто блокирует эти решения? Британская сторона с 2016 года. Интересно, правда? Идем дальше. Я попыталась как бы разобрать и показать всю вот эту этимологию, всю эту историю со словом и понятием «новичок». Почему именно «новичок»? Почему нужно было вбросить именно этот термин? Но очень важно, что вот этой концепцией некого слова, связанного с русскими, с Россией, полностью уводится взгляд от самой формулы. Для чего это делается? Очень просто. Если премьер-министр Великобритании и все остальные эксперты британские, так называемые, которые этим занимаются, дадут формулу, тогда будет понятно, какие страны разрабатывали соответствующие вещества. Ну да, это же открытое. Тогда же можно будет через интернет, через научно-исследовательские институты, да люди просто поймут в каждой стране, собственно говоря, о чем идет речь. На сегодняшний момент, и еще раз повторяю, никаких данных не было предоставлено, которые бы говорили непосредственно о том веществе, которое было использовано. Слишком секретные. Очень важный следующий момент. В международных организациях, в частности, Организация по запрещению химического оружия, британская сторона сказала, что у них есть все доказательства причастности Российской Федерации, и эти доказательства путем лабораторных исследований были добыты на территории Великобритании. И была названа соответствующая лаборатория. Речь идет о научно-техническом центре Министерства обороны Великобритании Портленд-Даун. Именно на базе этого центра и велась разработка и производство химического оружия, в том числе и данного типа. Понимаете, да? Несостыковочка. То есть проведены исследования в том центре, который производил соответствующие вещества данного типа. Но вопрос, а каким образом было получено заключение о имеющем отношении именно к России следе, если они не передали нам эти пробы? Ведь по логике этого вещества у них нету, не должно быть. С чем они сравнивали? С какими образцами у себя они сравнивали, чтобы сделать это заключение? Соответственно, вывод напрашивается сам собой. По крайней мере, может быть, даже и не вывод, а вопросы. Значит, у них есть что-то, есть какие-то образцы, которые они скрывают. Либо это вообще все вранье от начала до конца. То есть с каждой новой темой, с каждым новым кусочком информации вопросов становится все больше, они становятся все более
все более обличающими всю эту страшную и очень опасную мистификацию. Поэтому я еще раз хочу сказать, сегодня в прямом эфире у вас, что наиболее вероятным источником происхождения данного химиката являются те страны, которые примерно с конца 90-х годов, в том числе по настоящее время, и проводят интенсивные исследования веществ из проекта «Новичок». А этот проект, как мы уже сегодня говорили, это разработка не Российской Федерации и не Советского Союза. И эти страны мы перечислили, я еще раз их повторю. Это Великобритания, Словакия, Чехия, Швеция. По поводу, еще раз говорю, Соединенных Штатов Америки надо тоже ставить вопрос. Поэтому, мало того, еще раз, что все данные, которые позволяют сделать этот вывод, они все есть в интернете. Как вам? Нормальная история? Сильная? Да, белыми нитками, конкретными такими. Конечно, шито. конечно. И самое главное, я хочу сказать всем зарубежным коллегам, которые сейчас солидаризируются с позицией Великобритании. Вспомните, Тони Блэйр, который принимал решение об участии Великобритании в антииракской кампании, выходил. Эти выступления есть в интернете, они есть на сайтах правительственных организаций Великобритании, они есть на сайтах Организации Объединенных Наций. И с очень интеллектуальным выражением лица рассказывал, вы не поверите, что в Ираке есть оружие массового уничтожения. То самое пресловутое, которое не дает покоя всему миру. Это химическое оружие, это оружие массового поражения. Чего там только не называлось, каких только теорий вокруг этого решения не было. И Великобритания, официальный Лондон, приняла решение о том, чтобы участвовать в антииракской кампании. Ирак – суверенное государство. Ирак был государством, в котором никогда не было международного терроризма. Там были свои проблемы, внутренние проблемы развития. Но это государство, которое потеряло сотни тысяч мирных граждан, не военных, они не входят в этот счет. Сотни тысяч мирных граждан благодаря Лондону. Прошло 10 лет, чуть больше. Тот же Тони Блэйр выходит и с не менее интеллектуальным выражением лица заявляет о том, что эти данные, на основе которых принималось решение о вовлечении Великобритании в эту кампанию, оказались ложными. Просто политиков, которые принимают решения, обманули некие британские спецслужбы. Негодяи, да. Вы представляете? Но Он-то только не в знал. отличие от ситуации со Скрипалем, где пострадали, я еще раз хочу отметить, со слов британской стороны, отец и дочь Скрипали и британские полицейские, как они нам говорят, мы не знаем этого. Только в отличие от этого, что касается Ирака, там погибли сотни тысяч людей. И схема принятия решений была точно такая же, на основе неких брифингов и засекреченных материалов британских спецслужб. И только одно слово – извиняемся. Так получилось. Так получилось. Highly likely. Угу. Тот же стиль, да. Но если говорить о том, как дальше могут развиваться вот эти, даже не знаю, как правильно это назвать, противостояние на дипломатическом и ином уровне между Великобританией и Россией. Да, нам пришлось, мы ответили, мы тоже высылаем 23 британских дипломата. Наши в 20-х числах возвращаются вместе с семьями, да, если я правильно понимаю. Как вы считаете, что дальше-то? Понятно, что Великобритания, ну вот пойдя на этот шаг по высылке российских дипломатов, она вообще-то исторически часто так поступала, отправляла вон наших именно дипломатов, страдали первыми, что называется, да. Но, тем не менее, что дальше? Есть определенные несостыковки, все они вами озвучены, да? Есть ситуация в Сирии, да? И тоже мы понимаем, что когда гуманитарная миссия, в тот самый момент, когда гуманитарная миссия вышла на какой-то уже такой рабочий этап, да, начинаются угрозы по удару по Дамаску, начинаются какие-то иные истории с химическим оружием, а еще выборы в нашей стране, да? И все это вот в едином таком котле варится. Ну, как вы считаете, как может это дальше, вот, ну, хотя бы на уровне дипломатического противостояния развиваться? Вы знаете, к сожалению,
Это вопрос даже не к политикам и уж точно не к официальным представителям, это вопрос к политологам, к историкам, я думаю, что к философам, которые должны дать какую-то комплексную оценку, или, может быть, не дать, но, по крайней мере, начать ей заниматься очень активно относительно кризиса, возможно, систем, политических систем, демократических основ современного западного мира. По одной простой причине, потому что все это, все, что мы видим, весь этот цирк, все это шоу, страшное шоу, кровавое шоу, в котором гибнут люди, засекречивается вся информация, нужна для постоянной подпитки внутреннего роста. Это является, по большому счету, в нашем современном мире, в мире постколониального устройства, важнейшим рычагом, который обеспечивает вот этот вот, так сказать, движение вперед для очень многих западных политических систем. Но еще раз говорю, это вопрос очень философский. Поэтому отойдет ли, та же Великобритания от своего излюбленного способа решения проблем, а именно провокаций, которые, к сожалению, обнажают всю неприглядность этих интриг, которые ведут или заканчиваются, или вовлекают в себя, в том числе и вот такие страшные, трагические случаи. Отойдет ли она от этой системы, я вам не могу сказать. Но то, что даже за последние 15 лет мы стали свидетелями колоссального количества лжи, которая была разоблачена со стороны международного сообщества, со стороны правозащитников, лжи официального Лондона, это факт, это непреложный факт. Да, есть вещи, есть события, есть критические моменты для различных государств, для различных стран, народов, когда предполагается проведение действительно закрытых операций, информация должна быть засекречена, но потом приходят официальные представители, приходят люди, которые должны и отвечают за это, и должны давать разъяснения, и говорят, объясняют и так далее. Здесь-то есть намеренная ложь, и потом сокрытие этой лжи, как это было в отношении Ирака. Вспомните всю историю иракских событий. Не просто делегат, не просто представитель, как сейчас это делает Ники Хейли, но госсекретарь США принес образец химического оружия или оружия, какой-то материала, который может стать компонентом оружия массового уничтожения в Совет Безопасности ООН, и на этом решил построить принятие обязательного для исполнения решения Совбеза ООН. Кто тогда противостоял легитимизации этой абсолютно преступной идеологии? Я вам напомню, это была Россия, точно так же получавшая уколы и удары. Но в отличие от сегодняшнего дня, у Франции и у Германии, я говорю в принципе о международном, так сказать, поле, но в Совбезе это была Франция, а на международной арене очень активно выступала Германия, хватило политического мужества противостоять этой совершенно страшной логике легитимизации заранее сфабрикованной информации. Поэтому в Совбезе это решение не прошло, и на международной арене в эту коалицию ни Франция, ни Германия не вошли. А Британия вошла и точно так же сфабриковала всю доказательную базу, как это происходит и сейчас. И как это происходило с другими кейсами, как Литвиненко. Все было засекречено по Березовскому, все было засекречено по Перепеличному. И когда я общаюсь с британскими журналистами, как вы понимаете, последние дни я общаюсь с ними практически в ежедневном режиме по несколько раз, я задаю им вопрос, а почему это все было засекречено? В частности, они мне говорят, на территории Великобритании погибло большое количество россиян. Я говорю, да, это действительно так. И нас этот вопрос очень беспокоит. И мы отправили вам тонны документов с просьбой предоставить информацию. Так наш вопрос, почему она вся засекречена? Они мне говорят, это вопрос национальной безопасности. Как и раньше, так и сейчас все будет засекречено. И мы видим, что касается дела Скрипалей, засекречивается все, даже состояние их, даже их местонахождение. Российской стороне не предоставляется никакая информация, несмотря на то, что дочь Скрипаля является гражданкой Российской Федерации.